Здравствуйте, дорогие друзья! Средство, которое мы сегодня с вами приготовим, помогает восстановить и очистить кишечник. Также успокоит затяжной надоедливый кашель. Такой целебный напиток окажет полезное действие на верхние дыхательные пути. Для приготовления нам понадобится всего 2 ингредиента. Это сушеный инжир и стакан обычного молока. Для начала мы с вами отварим инжир. Я поместила его в кастрюльку, и теперь, как только он закипит, варим минуту и достаем инжир для того, чтобы он остыл. Пока инжир остывает, мы доведем 1 стакан молока до кипения. Когда молоко закипает, порезанный на 4 части инжир мы добавляем к нему. И как только у нас с вами все закипает окончательно, мы варим еще 1 минуту. Теперь накрываем крышкой и даем настояться 10-15 минут. Итак, наше полезное целебное молочко готово. Теперь мы достаем инжир, который также съедаем вместе с молочком. 1 стакан теплого инжирного молока в теплом виде обязательно мы принимаем на ночь от 3 до 10 дней. Такой напиток не только очень приятный на вкус, но избавит вас от кашля, а также поможет восстановить и очистить кишечник. Всего вам доброго! Будьте здоровы!